Истории свойственно повторяться. Бог избрал избранный народ и евреев в природную ветку, чтобы они распространили Божьи законы, 10 заповедей, вытекающие оттуда, конечно, обстоятельства, по земле всей, во все государства земли. И показали этим пример через себя. Бог через них хотел показать пример всем людям на земле, чтобы они жили по Божьим заповедям, а не по законам человеческим. Сейчас происходит такая же ситуация с церковью, как мы понимаем. На церковь после Иисуса была возложена такая же миссия, чтобы каждое государство это был закон, да, Божий, первый, первый закон Божий, а потом законы, вытекающие в каждом государстве. То есть закон Божий – это должен быть первый, а потом вытекающие оттуда все моменты. Э, Но сейчас все перевернулось. Вы найдите хоть одну страну мира, которая сказала, мы будем жить по законам Божьим. Не убей, не укради, не пойди войной. Вот это все. Лев Толстой очень хорошо это описал э, э, там в своем произведении. Там Иван дурак и его братья. <laughs> Он так в виде притчи все это написал. Но ну, можете вот, почитать или послушать. И там на, на канале у нас есть выпуск, выписка в, со, в, со, в сообществах или как это, <laughs> чтобы мы понимали, что вот царство. И, Ивана дурачка, как вот мир считает дурачками, а он был очень мудрый, он не шел никуда войной и жил по законам Божьим. Вот э, как пример. То есть, другими словами, церковь тоже не выполнила так же задачи, возложенной на ней. Почему и слово церковь не вспоминается, братья и сестры, слово церковь не вспоминается в Откровении после седьмой, там, по-моему, Леодекийской церкви. Есть только выражение, соблюдающее заповеди Божьи и веру в Иисуса Христа, соблюдающие заповеди Божьи и веру в Иисуса Христа. Братья и сестры, обратите на это внимание, не церковь будет входить в Небесный Иерусалим. Не церковь будет входить в Небесный Иерусалим, а спасенные, рожденные свыше, которые с Духом Святым ходят. Братья и сестры, Обратите внимание, что многие почему-то так успокоились, вот член церкви или куда-то пришел какую-то поместную церковь, и ты уже чуть ли не на небе. Но это не так. Соблюдающие заповеди Божьи, это неразрывно. И веру в Иисуса Христа. И этих выражений три или четыре в Откровении стоит уже после седьмой Ладокийской церкви. В судный период и дальше. И не церковь войдет в тысячелетнее царство, а дети Божьи, которые соблюдают заповеди. Итак, подытожим немножко. Если бы заповеди Божьи были во главе, и это было как конституция страны, и все вытекающие оттуда обстоятельства, то церковь справилась бы с задачей своей. Но ввиду того, что это не, нету ни в одной стране мира, то есть человеческие законы первые, а вы мне подчиняетесь. А Божьи законы, да, вы, вы говорите, но хех, мы жить по них не будем. Да, пойдем войной, будем грабить других, сделаем эти деньги, обанкротим весь мир, обанкротим всех людей. Это что? Украсть, убить и погубить. Что это? Братья и сестры, настал период последних сражений духовных. И тот остаток малый, который есть, остаток, очень малый остаток, много званых, их очень много, их миллионы, миллиарды, а избранных единицы. И эти единицы, которые соблюдают заповеди Божьи и веру в Иисуса Христа, вот это те единицы, которые остались, вот они и назовутся детьми Божьими, но о Духе Святом чуть позже. Это печать наша.